Гарантия проблем. Японская выдержка. Когда в машине появляется посторонний звук, это ужасно раздражает. Если стук где-нибудь в рулевом механизме, в машине стоимостью под 1 000 000. Такой стук слышат многие владельцы обновленной Mazda 6. Но по гарантии у нас такую болезнь не лечат. Вот сейчас было, вот если слышали, вот так вот, тук-тук-тук-тук-тук. Вот там вот было. В щебенке едешь, прям тарабанит. Ну, когда сидишь сам вот за рулем, здесь прям чувствуется хорошо очень. Эти два человека не знакомы, но у каждого Mazda 6 и стук в рулевой рейке. Стук отдает в руль. То есть руль чувствуется, что стучит вот здесь вот. Это слышно ушами, вот, но бывают такие ситуации, когда вплоть вот сейчас, вот, например, вот отдало в руле. Это форум владельцев новой шестерки. Больше 100 страниц. Люди обсуждают, что и как гремит в их гарантийных машинах. 80% приобретателей автомобиля Mazda 6 жалуются на стук в рулевой рейке. Поначалу официальные дилеры Mazda по первому требованию меняли проблемный узел. Бесплатно, по гарантии. Но когда жалоб стало слишком много, замены прекратили. Мы специально объехали несколько дилеров. Диагностику можем сделать, но сейчас рулевые рейки не меняют по гарантии. Не меняется, не меняется. Поменять, но как менять? Почему же раньше меняли, а потом перестали? Мы обратились за официальным разъяснением к представителям компании в России. Мы сравнивали состояние механизмов и снятых с машин, на которые были жалобы клиента, и абсолютно новые со склада. Состояние их абсолютно идентично. В Москву для изучения жалоб российских клиентов прилетали инженеры из Хиросимы. Все выслушали, очень удивились, обещали принять меры. Источник звука, который беспокоит клиентов, это вот небольшой зазор, который существует между этой направляющей втулкой и штоком рейки. Автовладельцы же уверены, в машине за 1 000 000 должно быть тихо. По закону о защите прав потребителей, конструктивная особенность автомобиля, обо всех особенностях автомобиля в момент покупки продавец обязан предупреждать клиентов. Если бы мне сказали, что в автомобиле это присутствует, я бы его не купил. Кто-то смог поменять узел по гарантии в Европе. Там меняют рейку без вопросов. Но потом она снова начинает стучать. Нестандартный выход нашли в Ростове. Дилер по гарантии ставил втулку местного производства. Стук пропадал. Представительство компании в России такое распредложение не одобрило. Владельцам шестерок остается лишь обращаться в суд. Это решение суда о расторжении договора и возврате автомобиля дилеру. Владелец доказал, что машина такого класса не должна иметь никаких лишних звуков. Тем, кто не готов судиться, остается обрести выдержку и спокойствие японского воина. И не замечать того, что угнетает дух самурая.